А действительно ли французские бульдоги храпят? Да, французские бульдоги действительно храпят, и это связано с их анатомическими особенностями. Эти особенности формируют ряд проблем с дыханием, которые могут вызывать храп. И вот причины храпа. Брахицефалический синдром. Французские бульдоги подвержены брахицефалическому синдрому, который возникает из-за следующих факторов. Узкие ноздри. У французских бульдогов ноздри часто слишком узкие, что затрудняет дыхание через нос. Удлиненное мягкое небо. У этих собак мягкое небо может быть слишком длинным, что мешает нормальному прохождению воздуха и может вызывать храп. Другие анатомические аномалии. Некоторые бульдоги могут иметь другие проблемы, такие как неправильное строение гортани или трахеи, что также влияет на дыхание. Положение во сне. Положение, в котором спит собака, также может влиять на храп. Например, если французский бульдог спит на спине, это может ухудшить проходимость дыхательных путей и усилить храп. Изменение позы на более удобную, например, на живот или в позе эмбриона, может помочь уменьшить храп. Избыточный вес. Избыточный вес также может усугубить проблемы с дыханием у французских бульдогов. Лишний вес создает дополнительное давление на дыхательные пути, что может привести к более громкому храпу. Поддержание нормального веса и регулярные физические нагрузки могут помочь улучшить ситуацию.